Наш экспертный клуб работает в этом формате уже 2,5 года, и мы обсуждаем тему пандемии, борьбы с новой коронавирусной инфекцией уже не в первый раз. До этого и первый вопрос, наверное, у нас касается в целом текущей ситуации на сегодня. В целом по республике зарегистрировано 51 162 случая подтвержденных случаев новой коронавирусной инфекции. Но у нас за весь период 82,7% выздоровело. Но на настоящий момент у нас 7732 человека находятся на лечении. Сегодня у нас есть, в принципе, в больницах во всех районах, и в городе Якутске есть больные, так же, как и есть большое количество амбулаторных больных. Теперь к вакцинации. Вакцинация у нас, как вы знаете, началась. Были разные периоды наличия или отсутствия по объему вакцины на территории республики, но в целом у нас сегодня получили первую вакцину 336 144 человека. От взрослого населения республики это 46,8%. И, конечно, мы рассматриваем сегодня вакцинацию как один из способов защиты от новой коронавирусной инфекции, и она у нас четко вписана в саму систему. Для начала определиться нам, что такое коллективный иммунитет, потому что разные данные есть. Всегда при всей вакцинации у нас есть группы коллективного иммунитета, когда мы считаем, что это 60% от взрослого либо от детского населения. Что касается ковидной вакцины, здесь мы прививаем только взрослое население, и, соответственно, расчет изначально шел на 60% от, еще раз повторю, взрослого населения. Сегодня мы занимаемся, такого понятия есть экстренная вакцинация, когда мы должны это сделать быстро и сейчас. К сожалению, мы опоздали всей страной, и республика в том числе. В экстренной вакцинации у нас не получилось, и, соответственно, изменились и показатели. То есть с 60% мы перешли на 80% населения, и только таким образом научное сообщество все считает, что мы можем достичь оптимальных параметров для того, чтобы наконец-то каким-то образом разрушить эту цепочку передачи ковидной инфекции от одного к другому. Ответить на такой вопрос: вакцинировались ли вы? Насчет вакцинации, я первая вакцинировалась, потому что я работаю в красной зоне и спутника. Спасибо. Спутник-5. Потому что эта вакцина прошла 3 испытания, и во всем мире Спутник-5 вот эту вакцину нашу признали. Дело в том, что я вакцинировалась, но не планировала. А для того, чтобы вакцинироваться, в общем, была причина. Я планировала поехать в отпуск. И вторая, причина: в нашем коллективе переболел сотрудник. Его отец, такой возрастной, за 70 лет, он получил вакцину в феврале, и он переболел очень легко. Буквально 10 дней он здоров. А наш сотрудник, он болел 1,5 месяца. Сколько лет сотруднику? За 40. Да. И поэтому, как-то подумала, мало ли. Хотя я вообще считала, что у меня очень хороший иммунитет, и прививаться мне, наверное, не обязательно. А сейчас развелось вообще очень много штаммов, чуть ли не в каждой стране, на каждом континенте свой. И насколько эффективна эта вакцина относительно каких-то новых штаммов будет. Я на прошлой неделе была на форуме социальных инноваций регионов, на котором был круглый стол, панельная дискуссия, на которой присутствовал господин Гинзбург. Ему был задан этот вопрос, на который он отвечал сразу. Он сказал, что, безусловно, клиника его дальше продолжает делать другие вакцины на этой же базе. Сегодня данную вакцину они признают как эффективную, в том числе и против других вирусов. Другой разговор, они официально будут говорить через некоторое время о том, как изменился вирус и, соответственно, какие еще меры безопасности здесь возможны. Говорят об эффективности вакцины для всех штаммов. Мы в прошлом году с семьей переболели раза 3, наверное, короной. 2 раза у нас это. Да. По 3 раза. Почему? 3 раза болели всей семьей, мы переболели короной, перенесли ее. Они же все вместе. Да, 2 раза у нас подтвержденная была, а 3-й раз уже мы уже не стали заморачиваться, получили таблетки, съели и все там. Да.
Кошмар какой. В принципе, я понимал, что надо вакцинироваться. Я семью свою сводил, потому что, на самом деле, тяжело, когда весь год вот это вот состояние болезненное какое-то непроходящее. Но тем более сейчас уже узнаю, что люди, которые не вакцинируются, многие же умирают, на самом деле так. Тем более умирают уже люди, не пожилые, а достаточно молодые. Зачем это вот рисковать, такой риск лишний делать? Тут вопроса не возникало, вакцинироваться или нет, да? Тем более это повышает как бы шансы элементарного выживания. Ну и опять же мера какой-то, она может быть социальной ответственности. То, что тут очень такие серьезные вопросы возникают по поводу того, что есть ли смысл, да, если вот такие вот серьезные у нас вещи, где вирус может распространяться, тем более это как бы основной из факторов. Вот это меня тревожит очень сильно на самом деле. Поставила вакцину, чтобы от меня все отстали. Правила игры устанавливает государство, оперштаб, например, да, вот представители которого сегодня здесь. И правила игры такие, что мы, например, вот прицельно все время нас заставляют делать вакцину, заставляют там соблюдать какие-то маски носить. Я не могу дышать в этой маске, если можно ее не носить, я стараюсь ее не носить, да, например. И чувствуешь себя как дичь, на которую государство ведет какую-то охоту. И как нормальная дичь хочется выйти из этого поля прицела, например, да. И у меня возникает, вот вопрос, почему у нас все время заставляют людей, например, почему нет выбора? Такого темпа смертности одномоментного, как при ковиде, наша страна, мир, республика еще не знает. И вот цифры, коллеги, в самом начале говорили по летальности. 2,18 у нас сегодня по республике. Это большие цифры. 7,9 у нас общая смертность по республике. 7,9. А по ковиду резко, вот за 1,5 года мы потеряли очень большое количество человек. И не надо думать, что это только одни старики. Да, это было в первую волну так. Но сегодня мы уже видим молодое поколение. И мы с ужасом, с Ольгой Валерьевной, вспоминаем случай, когда погибла 28-летняя девочка. И врачи просто, я не знаю, простите за выражение, костьми ложатся, всю душу и сердце отдают, стоя у постели больного. И у них же тоже должен быть выбор, они тоже должны пойти к своей семье. Почему они должны 1,5 года стоять в этих СИЗах? Вы не представляете, как это сложно. Час невозможно простоять. Вот я ходила, и мне час уже плохо, а люди сутками стоят. Доктор говорит, мы не знаем, как его лечить. Даже все научное сообщество мира сегодня не имеет одной четкой тенденции правил. И не знаем, как оно поведет. Это не корь столетней инфекции. Это, там, не знаю, не полиомиелит, который мы, кстати, победили во всем мире только благодаря вакцинации. Право выбора, конечно, у каждого. И у каждого это на своей совести. Нет, это просто слова право выбора. Вы же лишаете премий, вы как бы людей переводят на какую-то низкооплачиваемую работу. Это не есть выбор, например. Я объясню, да? В целом существует достаточно сложная санитарно-эпидемиологическая обстановка в республике. В связи с этим 19 мая вынесено постановление Роспотребнадзора, которое определяет категории граждан, для которых вакцинация является обязательной. Обязательной. Не принудительной, а обязательной. Она добровольная, но она обязательная. Ты работаешь рядом с людьми. О чем говорит сейчас Коля? Он говорит, Ольга Валерьевна, наведите порядок в автобусах. Да что за безобразие? Вы их чистите, эти автобусы. Да чистили мы 8 месяцев автобусы, 10. И сейчас мы чистим автобусы. Но это мы с вами друг к другу прижимаемся в автобусе. Сами. Но не может власть каждого ходить и говорить, да отодвиньтесь, полоски нарисовали. Тем не менее, да. И будут вопросы, связанные с лишением премии, и будут непосредственно варианты, связанные с тем, что, мотивировать дальше будем продолжать. Есть группа работников, для которых вакцинация является обязательной, потому что они могут перенести эту инфекцию на других. Они в этой группе. Да, она добровольная, безусловно. У нас еще стиль такой, да, запугать и еще раз запугать, например. Можно же, наверное, как-то что-то такие, какие-то слоганы, которые людям дают, вдохновляют. Относительно людей, даже когда я выступаю на брифинге, Елена Афраимовна, обратите внимание, я благодарю тех, кто сегодня вакцинировался. Я говорю спасибо тем. Я каждое утро поддерживаю медиков, которые заходят и смотрят в глаза тем,
которым они не могут уже ничем помочь. Вот они просто не могут. Поэтому сказать о том, что власть запугивает, ну, мое мнение, от того, что даются цифры, это было, чтобы общее понимание. Что происходит? Что он не ушел, и не более того. Никто не ставил цели запугивать. Никто, не надо бояться его. Коллективный иммунитет – это когда он бывает высоким, бывает низким. Вот 20% это тоже иммунитет, он тоже коллективный. 80% это тоже иммунитет, и он тоже коллективный. Мы все устали от масок, от локдаунов, от дистанционного обучения, от ограничений. У нас нет концертов, нет таких полноценных встреч. Для того, чтобы вернуться к нормальной жизни, нам нужно достичь 70% не менее. А сейчас уже ставится задача 80% коллективного иммунитета. И вы поймите правильно, из этой ситуации мы можем выйти только вместе. Не один отдельно взятый человек, который позаботился о своем здоровье и поставил прививку, а только вместе. Вот когда будет 80, вот тогда все общество оздоровится. Тогда, возможно, мы придем к тому, что будем ходить без масок, к тому, что не будем соблюдать такие строгие правила, как работа общепита до 12 часов. Тогда откроются детские площадки. Только вместе. Мы не должны думать только о себе, вот поставил и все. Мы должны думать и об окружающих. Поэтому не получится так, что вот один привился, другой нет. Или остановиться на полпути. 46% привили, а остальные, значит, свободны. Не выйдет. Мы будем в таком затяжном положении вот постоянно. Дело в том, что вирус, он еще постоянно мутирует. Мы уже знаем несколько, там сотни видов мутаций различных. Из них эпидемически значимо, вот сегодня ВОЗ определила 5 уже видов. Это вот вы знаете, этот британский, индийский, бразильский, и вот теперь у нас индийский. Вот у нас в республике сейчас 92% это все штамм Дельта, вот индийский. Появился еще один новый, теперь уже штамм, который может к нам прийти из Латинской Америки, США. Это штамм Нью. Сейчас говорят о штаммах Лямбда. Вы понимаете, чем быстрее мы достигнем этот коллективный иммунитет, тем быстрее мы вытесним вообще этот вирус ковида из нашего общества. И тогда эти 80%, которые были привиты, они защитят тех людей, 30%, которые остались по тем или иным причинам непривиты. Вы знаете, это только вместе мы связаны одной целью и скованы одной целью.